В Самаре завершился очередной сезон органной музыки. В программе концерта традиционно шедевры классики, произведения Баха, Генделя, Вивальди. Зал, несмотря на самый разгар лета, был полон, причем пришли на концерт не только ценители звучания короля инструментов, кто-то услышал органную музыку впервые. Репортаж корреспондентов «Вестей». Органу под силу все, он один может заменить симфонический оркестр, поэтому музыканты обращаются к нему не иначе, как его величество. Признанный король спустя много веков поражает слух и даже переворачивает сознание современной молодежи. Это намного лучше современной музыки, то есть она поражает до глубины души. В общем, я очень довольна. Эти низкие ноты, они создают какую-то вибрацию души, это все поднимает настроение. Я впадал в состояние эйфории, просто это чувство такое, его хочется испытывать постоянно. Орган, он волнует душу, это замечательная музыка, но, мне кажется, не для всех, но, тем не менее, это шикарно. Это стоит послушать, хотя бы, чтобы узнать, что такое органная музыка. Людмилу Камилину можно назвать человек-оркестр. Маленькая и хрупкая, она искусно исполняет произведения мировых гениев – Баха, Генделя, Вивальди. Своей игрой она покорила не только самарскую публику. Камилина из Самары – это блеск виртуозных возможностей и глубина интерпретации, так пишут они зарубежные коллеги. Заслуженная артистка России вспоминает, что король инструментов не сразу покорился ей. В общем, уже лет 12 где-то я была в музыке, я никак не могла понять, как играть все те ноты, которые были на нотном стане, потому что я привыкла, что нижняя строчка – она для левой руки, а тут, оказывается, еще и ноги. В общем, путаница была жуткая. Впервые орган зазвучал в стенах филармонии в 2001 году. Инструмент изготовили в Германии по специальному заказу. Несмотря на свои большие размеры, он очень органично вписался в уютный зал. И даже в разгар отпусков многие самарцы пришли послушать классическую музыку и долго не отпускали артистов, скандируя «Браво!». Вероника Тивикова, Ирина Андреева, Андрей Горбашов, «Вести», Самара.